ночью в поле с конем. Ночка темно тихо поем. Скучно мне с конем по полю бродить. Надо срочно мне жену заводить. В воскресенье в церковь пойду, там сестру себе я присмотрю, чтоб краса была, глаз не оторвать, и еще любила Библию читать. Чтоб краса была, глаз не оторвать, и еще любила Библию читать. Ой, Маруся, ясен твой свет, много уж тебе нынче лет, добродетельна, хороша собой, но жениться я хочу на молодой. Валя группу женскую ведет, богословие она течет. Поступила в университет она, шибко умная мне тоже не нужна. Ну а Гутя славная сестра, кроткая, но сердцем добра. Гляну так и сяк, видно не мое, как-то не по вкусу внешность мне ее. Гляну так и сяк, видно не мое, как-то не по вкусу внешность мне ее. Ну а Дуся в хоре поет, партию сопрано ведет, шарит в музыке, словно Дебюсси, но характер просто, Боже, упаси. Пастырскую дочь увидал, на коне я к ней прискакал, гордым взглядом обвела меня она, и я понял, что уваривать пора. Гордым взглядом обвела меня она, и я понял, что уваливать пора. Я тогда совсем приуныл, с горя даже рак я купил, плачу я сильно.